Добрый вечер, детишечки, ребятишечки, девчоночки и мальчишечки. Прочитаем сегодня сказку Корнея Ивановича Чуковского, чтобы вам хорошо можно было заснуть спокойненько и во сне увидеть все сказки, какие только можно посмотреть. Дракошечка будет вам сегодня читать сказку. Ложитесь поудобней, накрывайтесь одеялком, подушечку помягче и игрушечку под бок. Читаем сказку Корнея Ивановича Чуковского. Называется «Муха-цикатуха». Муха, муха, цикатуха, позолоченное брюхо. Муха по полю пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самовар. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы прибегали, все стаканы выпивали. А букашки по три чашки с молоком, с крендельком. Нынче муха, цикатуха, именинница. Приходили к мухе блошки, приносили ей сапожки. А сапожки непростые, в них застежки золотые. Приходила к мухе бабушка-пчела. Мухе, цикатухе меду принесла. Бабочка-красавица, кушайте варенье, или вам не нравится наше угощение? Вдруг какой-то старичок-паучок нашу муху в уголок поволок. Хочет бедную убить, цикатуху погубить. Дорогие гости, помогите, паука-злодея зарубите. И кормила я вас, и поила я вас. Не покиньте меня в мой последний час. Но жуки, червяки испугались, по углам, по щелям разбежались. Тараканы под диван, козявочки под лавочки, а букашки под кровать не желают воевать. И никто даже с места не сдвинется. Пропадай, погибай, именинница. А кузнечик, ну совсем как человечек. Скок, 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 за кусток, под мосток и молчок. А злодей-то не шутит. Руки, ноги он мухи веревочками крутит. Зубы острые самое сердце вонзает. И кровь у нее выпивает. Муха криком кричит, надрывается. А злодей молчит. Ухмыляется. Вдруг откуда-то летит маленький комарик. И в руке его горит маленький фонарик. Где убийца, где злодей? Не боюсь его когтей. Подлетает к пауку, саблю вынимает. И ему на всем скаку голову срубает. Муху за руку берет и к окошечку ведет. Я злодея зарубил, я тебя освободил, и теперь, душа девица, на тебе хочу жениться. Тут букашки и козявки выползают из-под лавки. Слава, слава комару, победителю! Прибегали светлячки, зажигали огоньки. То-то стало весело, то-то стало хорошо. Эх, сороконожки, бегите по дорожке, зовите музыкантов, будем танцевать. Музыканты прибежали, барабаны застучали, бом-бом-бом, пляшет муха с комаром. А за нею клоп-клоп, сапогами топ-топ,
козявочки с червяками, букашечки с мотыльками, а жуки рогатые, мужики богатые, шапочками машут, с бабочками пляшут. Тара-тара-тара-та, заплясала машкара. Веселится народ, муха замуж идет за лихого удалого молодого комара. Муравей, муравей, не жалеет лаптей, с муравьихою подпрыгивает и букашечкам подмигивает. Вы букашечки, вы милашечки, тара-тара-тара-таракашечки. Сапоги скрипят, каблуки стучат, будет-будет машкара веселиться до утра. Нынче муха-цикатуха именинница. Вот такую сказку Корнея Ивановича Чулковского рассказал вам Дракоша. Вот он какой веселый.